пацаны, с вами Киринор, и сегодня мы разберем такую проблему, как скрип подвески. Что же нам для этого понадобится, чтобы устранить скрип? Это ключ на 14, или если у вас нет ключа, то обычными плоскогубцами раскручиваем вот эту вот гайку. Далее понадобится смазка, либо же кусочек мыла, но в моем случае это Литол 24 для подшипников. И все. Я думал, еще нам понадобится отвертка, но мы сейчас посмотрим, понадобится она нам или нет. Я вам сейчас расскажу. Если даже не понадобится, я расскажу, для чего она. Вот. Все, раскручиваем нашу подвеску. Вот раскрутили мы гайку. Гайку ложим, не теряем. Теперь снимаем этот первый бушинг. Вот он, его тоже не теряем. И снимаем вот эту вот саму вешалку. Вот я, собственно, для чего и говорил, то что вот это нам могло бы понадобиться вот так вот вынимать. Я надеюсь, вы слышите этот скрип. Вот. И за счет этого у вас скрипит подвеска. Я думал, она у нас застрянет здесь вот, и нам ее будет отверткой надо будет выковыривать. Но если, ребята, она у вас там вот осталась, то отверткой так вот туда хоп и выковыривать. Сейчас вот видите, она у меня уже туда залезла. Сейчас мы ее туда выковыряем. Вот. Вот таким вот движением. Она вынимается. Сейчас пару сторон. И вот, она вынялась. Теперь одеваем ее на вешалку. Берем нашу смазку, открываем, намазываем чуть-чуть сюда. Не хочет сниматься. Вот эту штучку мы сюда вставляем, только уже с маской. А если у вас мыло, то ложите сюда чуть-чуть мыла. И так вот нажимаете сюда. Теперь вот эта вешалка нам понадобится. Сюда мы эту вешалку так вот аккуратненько вставляем. И теперь бушинг одеваем, закручиваем. И, собственно, скрип пропал. Сейчас давайте закрутим и посмотрим, есть ли тот скрип еще. Закручиваем. Кстати, если у вас есть свои вопросы, там что-то там свистит или люфтит, то пишите в комментарии, мы их постараемся разобрать. И закручивайте эту гайку не сильно, не переусердствуйте. Но это под каждого надо настраивать. Потому что в поворотах просто надо будет очень сильно нажимать, чтобы повернуть. Вот. Ну и как бы я ни давил, она вроде бы не скрипит. Ну как вроде бы, я не слышу. Вот. Эта подвеска тоже тут не скрипит. Скрипела почему-то только сзади, я не знаю почему. Но сейчас вот она уже не скрипит. Ну что ж, как я уже говорил, если у вас есть свои проблемы, то пишите их в комментарии. Ну а с вами был Киринор. Всем удачи в катании, всем пока.